Мои сладенькие дорогие, о чем же сегодня нам хочет сказать наша душа? Какое важное событие происходит в нашей жизни? Что сделает нас более счастливыми? Этот расклад, как и все мои остальные, вы можете посмотреть в любой момент. Именно в тот момент, когда для вас это важно, ваш пальчик нажимает его посмотреть, и оно работает и действует. Все мои расклады являются целительными и помогают вам уже в вашей трансформации и пути к вашему счастью. Я передаю вам свое состояние счастья и делюсь этими вибрациями. Итак, что же хочет нам сказать наша душа? Карта скупость и карта разница. По отдельности эта карта означает, что мы не хотим ни с кем делиться, что мы скупы, это наше, и мы не хотим кому-то давать собой пользоваться, да, потому что у нас есть то, что мы можем дать кому-то, и у нас есть мы сами. Да, а это как-то разница. Посмотрите, разные люди, совершенно разные. По такой карте иногда мы не хотим давать людям то, что они хотят, мы не хотим подстраиваться, мы хотим, чтобы под нас все подстраивались, а мы нет. И здесь важное событие, о котором нам говорит наша душа, но внутреннее, о том, что из-за своей внутренней скупости, о своей жадности внутренней, да, мы не хотим давать другим пользоваться собой, мы не хотим, чтобы, мы не хотим меняться, мы не хотим подстраиваться под кого-то, да, вот давайте вот этого, оп, вот так. Мы не хотим подстраиваться, да? Зачем я буду подстраиваться? Я хочу, чтобы мне все давали. Мне, чтобы мой вот этот вот чемоданчик был забит золотом. По карте разница, наш партнер может думать о том, что нам от него нужны только деньги, да, потому что мы ничего не хотим давать взамен. Мы только просим, просим, а сами жадничаем. Ну и мы от этого тоже страдаем. Мы страдаем, мы мучаемся от этого, потому что в нашу голову приходят разные сомнения, разные мысли, да, которые нас путают и говорят, что-то не так. Почему? Потому что мы не хотим подумать о другом человеке, мы не хотим измениться ради того, чтобы наш человек тоже был счастлив. Да, здесь вот разница в чем? Мы не просто так по жизни выбираем людей лучше нас, мудрее нас, да, мы счастливы с теми, кто лучше нас. Мы взаимодействуем с теми, рядом с которыми мы становимся лучше и счастливее. Мы чувствуем себя лучше, но чувствуем себя почему? Не потому, что человек нас одевает, дает нам деньги или еще что-то. Он дает нам заботу и принятие быть теми, кем мы хотим. И мы хотим быть лучше, быть под стать этому человеку. И да, мы меняемся. Девочки одевают платье, косметику. Мы работаем со своими внутренними блоками, установками. Отпускаем какую-то жадность внутри себя, отпускаем какую-то боль. И мы этой болью делимся иногда, а иногда мы просто ее убираем. Да, чтобы нашему человеку также было комфортно с нами, чтобы он получил от нас заботу. Да, и по этим картам внутри у нас есть сомнения, они вызываются от этого. Мы чувствуем какую-то вот, что мы чего-то недостойны, что вот мы какие-то вот не такие, и вообще почему-то нам не дают ничего, да, вот мы все делаем, делаем, трудимся, терпим, а мне что-то ничего не приходит, да. Потому что в голове вот эти вот мысли скупости, не дать никому ничего, не подстроиться, я же свободная личность, я сама все могу, и вообще это ты должен меняться ради меня, а не я для тебя. Да, тебе нравится там на диване лежать и в игры играть, а я хочу, чтобы ты гулял со мной. Я хочу, чтобы ты по утрам вставал и кофе пил со мной, потому что я так хочу. И мне плевать о том, что хочешь ты, да. И если я не получаю то, что я хочу, у меня сомнения в голове. Я начинаю мучить себя и думать, а вообще с тем ли я человеком, а на том ли месте ли я нахожусь вообще. Да, может быть, этот человек недостоин меня такой вот вообще великолепный, классным. Может быть, он какой-то там водяной, да, в какой-то в трясине в своей плавает, не развивается. Фу, какая кака. А я тут, посмотрите, красивая какая. У меня тут все есть. Я богатая. У меня внутренний мир богатый, я восхитительно, эмоционально осознанная женщина. Да, поэтому, девочки, совет. Перестать вот эти сомнения питать.
Выберите сейчас себя, побыть в одиночестве, открыться своей правде, потому что отшельник, да, это старший аркан, он говорит о том, что важно отделить да, мусор от плевел, от зерен, отделить и увидеть правду, быть честным с самим собой и подумать, что, блин, а почему так происходит? Почему так человек ко мне относится? Потому что я не хочу с ним делиться большим, потому что я не хочу меняться ради него, но мне хорошо с ним. Вот, вот как девочки, есть разница, да, плохое отношение или есть мысли о плохом отношении. Если нам рядом с человеком-то по факту хорошо, на нас заботится, но мы почему-то думаем, что все херово, что нас не любят, надо спросить себя, а почему так? Может быть, потому что у меня возникают старые мои блоки, страхи из прошлого, да, и я не хочу менять их. Именно они всплывают и вызывают у меня такие сомнения и чувства. Да, может быть, это страх прошлого, как папа ушел из семьи или там недолюбил, и мы не хотим меняться, мы хотим, чтобы нас тоже там бросили там или еще что-то. Да, поэтому важно посмотреть, это страх прошлого идет, и если это он, пойти отпустить его, поработать над собой, побыть наедине, уединиться и отпустить все старое, все прошлое, все ненужное и поделиться собой с этим человеком, да, поделиться своей слабостью, своей женственностью, своей заботой, да, сделать для человека что-то приятное, ведь он для нас делает приятно, он тоже человек, у него тоже есть свои чувства, свои боли, но он заботится о нас, и мы можем ему тоже дать что-то, да, не именно себя, а нашу заботу, не именно себя, а нашу красоту, не именно себя и борщи, да, а прислушаться, увидеть, а что человеку нравится, а что он любит, да, а как он любит. Может быть, он любит, чтобы его просто обняли и тихо с ним посидели и не мучили голову. Может быть, он любит, когда его встречают, он приходит с работы уставший, а ему навстречу бежит девочка, обнимает его, целует, зацеловывает, раздевает его, и он идет мыть ручки. Да, вот мелочи такие, но неприятные. Не будьте скупыми. Вот когда вы к себе внутрь окунетесь, внутрь себя, закройте все внешнее. Все внешнее это будет мешать вам. Закройте глаза, окунитесь внутрь. Да, возможно, это больно, но поверьте, когда у вас рядом есть человек, пусть то это в бизнесе происходит, да, будь это в семье происходит, когда у вас рядом есть человек заботливый, поймите, он эту боль все равно будет пытаться исцелить. И у вас это будет всплывать. И вы будете думать, что это он вам плохо делает, но он скрывает вашу вот эту боль, чтобы вы ее исцелили, чтобы вы жили счастливо, чтобы вы были истинно свободными. И когда вы это отпустите, вы будете просто праздновать свою победу над собой. Вы будете более свободными, вы раскроете большие чувства и ощущения, и они не будут вам никакие мечи мешать, потому что вы будете свободными внутри себя, вы будете уверенными, да, и удача придет к вам, и денежки посыпятся. Почему? Потому что вы примете свою мужскую часть и примете своего мужчину. Потому что мужчина внутри вас будет просто жить, да, и вы будете видеть своего мужчину сильным, мощным, богатым. И он с вами поделится всем, что есть у вас. Да, потому что вы девочка, с девочкой всегда делятся, девочка всего достойна. Мужчина не даст просто так свои царства, да, не даст просто так свои богатства, свои чувства просто так не откроет. А вот любимой девочке все что угодно, только покажи пальцем, и мужчина все тебе отдаст. Станьте с вот этими девочками, перестаньте быть скупыми. Отдайте все мужское своему мужчине. Пусть он станет сильным и мощным в ваших глазах. А из головы своей отпустите. Это все в прошлом. Отрежьте, проживите, пошлите нахуй все, что там было. Да, это все прошло. Это по-детски мы восприняли, не зная каких-то деталей. Вот несем с собой груз. Да, и он будет всплывать, мы будем не понимать, почему плачем иногда, почему нас выносят на какие-то там, я недостойна, мне плохо, меня бросят, у меня там не получается что-то, я там истеричка, я недостойная, я плохая, да, или вот я такая классная, почему все так происходит, да, это все вот, это ощущение из старого. Вот такой вот раскладик, мои сладенькие. Люблю вас, целую, мои крошечки. Пока-пока.